Русская академия ремесел и торговый дом «Ассамблея» представляют камин будущего. Эстетика минимализма. Определенное количество времени пройдет. Были же стили, любые классические стили, арт-ново были, все было, арт-деко были стили. Сейчас вот идет современное искусство, вот сейчас тенденция. Пройдет какое-то время, опять будет меняться сознание людей, опять будет меняться мир. Когда мир меняется, меняется сознание совершенно. И ведь в любой тенденции, даже в революции, революционное искусство было, оно отражало эпоху времени. И сейчас все это отражает современное искусство, эпоху времени. Но хорошее искусство классическое никто не отменял. Мы находили очень краткие упоминания о том, что печи были круглые или четвероугольные, то есть прямоугольные, что они были либо цининные, то есть многоцветные, как их называли в XVII веке, либо муравленные, то есть зеленые, трава-мурава по цвету травы. Это абсолютно новый уровень комфорта. Это новые декоры. Посмотрите, что бы мы ни делали, как бы мы ни оформляли помещение, оно украшено в первую очередь изразцовой печкой. Печка – это безусловный доминант. Видите ли вы какую-то реакцию очень молодых ребят, молодых людей на то, что вы делаете? Нет, то, что я делаю, оно идет вразрез с некоторыми вещами. И многим молодым нравится это, то, что я делаю. Но сейчас очень хорошие тенденции, я же говорил уже, это современное искусство. Вот я был на биеннале в Венеции, и я вот наблюдал другую совершенно тенденцию этого современного искусства. Молодые сейчас стремятся к другому современному искусству. Но все равно профессионализм никто не отменял. Никто не отменял. Будь ты современным художником, но вещи должны быть профессионально сделаны. Есть ли какие-то новые тенденции, новые материалы на рынке, в которых используется бесшовная технология для того, чтобы большие поверхности, которые закрываются декором, выглядели как монолит, как единое целое? Сейчас очень много американских, итальянских материалов. У меня есть монтажники, которые очень в теме находятся. И они делают вообще все работы керамические, они заделывают швы так, что это ничем не отличается от керамики. То есть получается монолитная вообще вся работа. Сейчас тенденция минимализма и современное искусство, оно немножко отличается от всего, потому что я с этим тоже столкнулся. И что касается изразцов, это мое личное мнение, если двигаться куда-то в этих мастерских, то можно дополнительные материалы брать, какие-то другие материалы. Я вообще сам с изразцами работал, здесь какие-то вещи делал, да, мне просто поиск интересен был. Я даже по своей графике разрабатывал деревянные изразцы. Если их брать больше, в графике так воспринимать, это чипованный станок, который делает все это дело. Но есть и ручной работы, вон изразец лежит. Да? Возьмите. Вот этот, ручной работы. Это мастер резал. Это деревянные изразцы. И я вам хочу сказать, как тенденция деревянных изразцов, это могут целые стены быть, разрабатываться. Это очень красиво может быть на самом деле. На мой взгляд, вот посмотрите, вот видите, изразец, а внутри бронза. Следующий. Да вот это натуральная бронза, тоже разработка. Я просто интересовался этим вопросом, мне просто интересно было. Как хобби, можно сказать, было. Просто попробовать, что это такое, вот разные материалы. Это эффектно. На любом фоне может быть тоже. Это современно. Если вы будете вводить какие-то другие материалы в свои изразцы и менять, масштабировать их немножко по-другому, не как классическое искусство, то вы можете найти еще другую нишу совершенно.